Вы на канале «Это вкусно». Сегодня хочу поделиться с вами своими любимыми рецептами из заготовок помидоров на зиму. Два разных способа приготовления. Помидоры выбираем спелые и плотные. Мягкие помидоры не подойдут. Все сегодняшние заготовки я буду делать в банках объемом 1,5 литра, поэтому и дозировка будет указана именно на этот объем. Список всех ингредиентов вы найдете в конце видео. Первый способ – это стерилизация помидоров в банке без жидкости. Я приготовлю таким способом 2 баночки с разными вкусами. Одну банку я сделаю с сельдереем, а другую с базиликом. Банки и крышки я предварительно простерилизовала. Отрезаю стебли сельдерея и нарежу их. Чеснок тоже нарежу. Кладу это в банку и добавляю веточку сельдерея. Укладываю помидоры. Сбоку тоже можно добавить по веточке сельдерея. Сверху добавляем чеснок и кусочек острого перца. Первая баночка готова. Во вторую банку я добавлю базилик вместо сельдерея, а все остальное делаю точно так же. Самое время поставить рецепту лайк. Сделайте это, чтобы видео посмотрело как можно больше зрителей. Так вы поможете развитию моего канала. И эта баночка готова. Наливаю в кастрюлю воду и ставлю в нее банку. Вода должна доходить до плечиков банки. Если у вас в кастрюлю помещается сразу 2 банки, то, конечно, так будет быстрее. Но у меня так не получается, поэтому я буду стерилизовать банки по очереди. Накрываю крышкой, но не закручиваю. Довожу воду до кипения и стерилизую банку 15 минут. Обязательно проложите дно кастрюли какой-нибудь салфеткой. Параллельно приготовлю рассол. Всыпаю в воду сахар и соль и довожу до кипения. Помидоры с сельдереем у меня простерилизовались. Достаю банку из кастрюли, вливаю в нее уксус и заливаю кипящим рассолом. Обратите внимание, что рассол я делала сразу на 2 банки, поэтому использовала то количество сахара и соли, которое указано у меня в рецепте. А 50 граммов уксуса, которые указаны в рецепте, нужно разделить на 2 банки, поэтому в каждую я наливаю по 25 мл. Уксус я использую 9%. Закручиваю банку крышкой и переворачиваю. Обязательно проверяйте, чтобы крышка была хорошо закручена и не подтекала. Укутываю банку и оставляю до полного остывания. Все точно так же проделываю со второй банкой. Напомню, что здесь у меня базилик. Сначала оставлю стерилизоваться, а затем добавляю уксус и заливаю кипящим рассолом. Закрываю крышкой, проверяю и укутываю. На 2 банки объемом по 1,5 литра мне понадобилось помидоры, чеснок, острый перец, сельдерей, базилик. Для рассола на 2 банки
1,5 литра воды, 50 граммов соли, 50 граммов сахара и 50 граммов уксуса, по 25 граммов в каждую банку. У меня на канале есть 2 рецепта приготовления помидоров за 3 дня с горчицей и сельдереем. Это не консервация на зиму, но они прекрасно хранятся в холодильнике и получаются очень вкусными. Видео вы можете посмотреть, кликнув по ссылке в правом верхнем углу. Второй способ консервирования, наверное, самый распространенный. Нарезаю чеснок. Укроп удобно нарезать ножницами. Кладу все это в банку и укладываю помидоры. Сверху добавляю оставшийся чеснок и укроп. И, конечно, кусочек острого перца. Заливаю все это кипящей водой, накрываю крышкой и оставляю минут на 15. После этого воду сливаю, снова довожу до кипения и опять заливаю ею помидоры. На этот раз оставляю минут на 10. Затем опять воду сливаю и довожу до кипения. На этот раз я не делаю рассол, а соль и сахар добавляю непосредственно в банку. Сюда же добавляю и уксус и заливаю кипятком. Закатываю. Немного потрясу банку, соль и сахар очень быстро растворяются. Переворачиваю и укутываю до полного остывания. И для второго рецепта мне понадобилось помидоры, чеснок, острый перец, сухой укроп, на 1,5-литровую банку 25 граммов соли, 25 граммов сахара и 25 граммов уксуса 9%. И вот такие замечательные баночки с помидорами получились. И такие разные вкусы и рецепты приготовления. Пробуйте и выбирайте, какой вам больше нравится. И обязательно делитесь в комментариях своими впечатлениями и своими рецептами. Мои любимые рецепты заготовок на зиму смотрите в этом плейлисте. Понравился сегодняшний рецепт? Поставьте лайк этому видео и не забудьте подписаться на канал. Это вкусно!